Ты приходишь ко мне в тихом веянии ветра, не касаясь верхушек некошенных трав, тишину не нарушив, совсем незаметно. Все законы земные нещадно поправ, ты приходишь ко мне, не спросив разрешения, у незваных гостей, что терзали меня, изгоняя навек боль, тоску и смятенье, открываешь дорогу для вечного дня. Ты приходишь ко мне, суть мою переполнив благодатью своею, прекрасный мой друг. И душа оживает, вздыхая привольно. Ты приходишь ко мне, Бог, Отец, Сын и Дух.